Здравствуйте, уважаемые телезрители. И сегодня в студии у нас вновь Дмитрий Геннадьевич Казацкий, директор открытого акционерного общества «Грану». Здравствуйте. Здравствуйте. То есть вы уже у нас, можно сказать, традиционный гость. И мы сегодня будем говорить, сегодня у нас такой момент в жизни города, в жизни страны, да, идут выборы. И мы с вами будем говорить о Нашей системе выборной и вообще, каким может быть депутат. Вот э, система выборов. То есть уже 23 года у нас эта система как-то э, что-то меняется. Последнее изменение было изменение участков, да. А вот э, сама система считать насколько она ну, оправдывает себя? Мажоритарщики, партии, какие-то проценты, голоса. Ну, мое мнение, я убежден, я. В прошлый раз говорил об этом, и сейчас скажу, что я все-таки, мое мнение, что та система, которая существует, она должна быть изменена. Первый, мы очень много, каждый, кто баллотируется, говорит о том, что сня, снимут медоторг, с депутатов и так далее, и там, льгот откажутся и все остальное. Я думаю, что все-таки это время пришло на вот, эти вещи сделать реально, необходимо, чтобы депутаты, депутат, ну, грубо говоря, это кто, это представитель определенного определенной территории населения, то есть определенного количества числа жителей, то есть громад с, с объединения, человек, который должен выражать и защищать интересы, интересы определенной громады, да, да определенной громады. Он уже же избирается от территории, то есть логически это. Потому, на мой взгляд логически вытекает отсюда, что этот человек должен быть местный, Неважно, кто его выдвигает, то ли он самого то ли партия. На мой взгляд голосование, когда вот извините, там известные личности там идут, там в общем-то тащат партию протаскивает в парламент. В общем-то, первых там 3-5 достаточно известные, популярные им доверяют, а дальше идет 50 человек, о которых там люди практически не знают ничего. То есть я все-таки считаю, что партии, если мы должны, должна быть существовать возможности партиям выдвигать, естественно, как общественным организациям, как и другим, своих представителей. Но этот представитель должен быть местный. Понимаете, это будет как раз говорить о реальном рейтинге партии именно в этом регионе. Ну, с другой стороны, я хочу вам возразить, что, конечно, хорошо, если человек местный, что если вот эта громада имеет такого лидера, который э, потом пойдет в парламент и сможет как-то сюда привлечь, допустим, инвестиции, договориться о каких-то законах, которые улучшат жизнь, ну, всей страны, потому что он... Любит, ну, естественно, да? потому что это Но непосредственно, да, это же, же громады. Но ведь не всегда э, существует... Вот, вот, Ну, не получается. В конце концов, в Украине... Есть пример Рюрика, так сказать, классический опыт на царство приглашали и раньше. Поэтому он как бы вот так вот однозначно говорить, что именно местный, конечно, местный лучше знает интересы, но не всегда получается. Ну, вот относительно Рюрика, я не сторонник ню, норманской теории, я Рюрик был славянин, то есть это как бы никакой не, в общем не пришелец, но это отдельная тема, мы не будем ее касаться. Это первое. Второе, что хочу сказать. Откуда они уме местные возьмутся, если мы их не воспитываем? Вот эта вот работа это и есть способ воспитания. Понимаете? Если мы не будем. Вот что такое преемственность? Это когда мы передаем свой опыт следующему поколению за нами, да, и они по, как по своей квалификации, по своему, в общем-то, способности выполнять определенную работу, они растут. То есть растет профессионализм и все остальное. Но если мы не начнем этого делать, откуда они возьмутся? Они не просто так с неба не упадут, понимаете? Вот это я сама в согласна. А вот эти вот, вот, эти вот вещи, которые шут профессионализм, да, он все время, он должен быть все выше и выше и выше все, все время, понимаете? То есть шансов, что родится человек, на территории громады там, чем места, которые будут соответствовать там, требованиям, ну, то есть достаточно низкие. Надо только брать, обязательно это должно быть территориальное прикрытие. Дело в том, что депутат это не чиновник, которому платят зарплаты. Я говорю о том, что депутаты должны отказаться от всех льгот, от этих колоссальных миллиардов, которые идут на содержание. Ему нужны помощники, которые будут помогать составлять законы. Я считаю, что депутаты, так как проходит сессия, нужно вернуться вот к советским временам. Весеннее, осеннее по месяцу. Остальное все время депутат должен находиться на своем территориальном округе и работать. Ну, вот тогда, чем суть возможно нужно вернуться к советским временам воспитания депутата и воспитание депутата конечно должны быть какие-то вот в том то и весь смысл что если громада вот он должен быть представителем громады извините идеальный вариант зарплату депутата вообще не в киеве надо получать ни квартиру ни это а вот здесь вот в громаде пусть он здесь сидит получает зарплату и пусть громада оценивает его по результатам его реальным действиям которым он совершит. И вот он должен туда ездить, ездит два раза в год проводить сессию там по месяцу пусть будет для утверждения закона, а прорабатываться она должна быть там какая-то часть работы и времени в комитетах, там, это понятно. Но в основном он должен находиться здесь. И громада должна определять, сколько ему зарплаты как. Они, извините, они проголосовали там бюджет за себя там любимых, в общем-то поделили там несколько миллиардов в качестве содержания для себя и все. То есть все. Я, я бы хотела вернуться к первоначальному вопросу, вопросу вообще-то партии. Вот у нас такой длинный список партий, я, например, и даже не смогу даже запомнить. Э, вот это вот, вот такая многопартийность, там, партия ветеранов, партия ветеранов труда, ветеранов войны, ветеранов а, афганцев, вот, вот этот вот момент тоже. Ну, вот э, что касается партии, мое личное мнение, я, э, ну, может быть, я в чем-то можно со мной поспорить. Я, я, к чему? Я к тому, что, допустим, в той же Америке там две пар партии, там в Англии три партии. Да, какая-то какая двухпартийная система. Это, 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 может быть, так поменьше, Видите ли, такие. в чем дело? Что в Америке, что в Англии. Суть в чем? Эти партии и одна, и вторая имеют генеральную линию одну. Они не разделены принципиально, как у нас, эти, как у нас партии. У них генеральная линия, грубо говоря, одна на двоих. А вот методы, пути следования, то есть как выполнить эту генеральную линию, эту программу, они предлагают разные. Они состязаются с собой не в изменении общества, не в изменении структуры как таковой всего там, строя, либо еще что-нибудь. Они не занимаются популизмом тем, который делает. Они просто рассказывают о том, какими путями можно добиться тех либо иных. Идут в одном направлении, но способы и методы они используют разные. Понимаете, в этом у них существенная разница. Потому при такой, для этого культура должна, должна быть определенная. Это первое. Второе, я вам скажу, что но у них э, менталитет немножко другой. И, в общем-то, э, э, сама система ценностей и воспитания, она собой отличается существенно. Я не говорю, что она лучше, чем наша. Понимаете, я считаю, что для каждого народа она своя, и она самая хорошая, та, та которая у народа есть. Я, хотя, мы, вот, если честно, мы все время киваем, мы смотрим либо на Европу, либо на Россию. Я еще раз говорю, почему мы не смотрим на Беларусь? То есть, давайте а, посмотрим. давайте посмотрим Но просто я считаю что в данной ситуации когда допустим четко определились какие-то настроения в партиях допустим одни э, четко определились в том что они идут с курса вот той который сейчас идет страна там когда э, курс патриотизма курс каких-то изменений которые делают страну более национальной, скажем так национальные интересы поддерживать другие там допустим остались там на прежних позициях там вот сейчас бы кажется вот э, больше объединиться в э, ну, какие-то блоки какие-то что ли сейчас и в, в то же мы все равно видим эту феодальную раздробленность потому что все борются за место в парламенте с того момента когда, вот, за вот эти вот причастности к этим миллиардам которые парламент это делит и в том числе расходует на себя понимаете я вам скажу одну такую вещь вот если не идут в парламент бедные люди то есть там нету людей, которые с улицы, да они туда не придут, туда приходят достаточно обеспеченные люди. Скажите, зачем им зарплата такая, зачем им эти льготы, зачем им еще квартиры и все остальное. Если вы патриоты этого государства, будьте добры, идите, поработайте бесплатно, откажитесь в течение года в этот тяжелый момент. Если вы действительно патриоты, у вас что, на кусок хлеба не хватает? Вы все хватает. Да, то есть это как бы, почему? Если вот вы патриоты, возьмите, откажитесь. То есть вы понимаете, в чем суть? Смысл в том, что э, отсутствует Тех, кто идет к власти, у них вообще отсутствует понимание целостности державы. Они, все, всех, кто стремятся сегодня к власти, и власть, система власти устроена таким образом, что она заставляет человека обособляться потом от, от общества. Она его, он, собственно говоря, те, кто проходит, они относятся к категории небожителей. Им уже не интересен тот контингент, тот, те люди, которые их выбирали. А для этого необходима система отзыва, реальная. Она, я думаю, что она не очень сложная, если ее создать. Потому что ну, создали банковские карточки, все на зарплату, электронные. Я думаю, что любые регистрационные центры и все. И вот, допустим, вот, должен быть определенный процент, барьер. Если люди, человек имеет право отозвать свой голос, доверил депутату, тут его обманул. Либо он считает, что не так голосует, либо ведет страну не туда. Человек имеет право пойти потом отозвать свой голос. Должен иметь право. И когда определенное количество отозванных голосов достигает, э, э, достигает голоса достигает определенного количества, депутат должен считаться автоматически отозванным. А вам не кажется, что вот сегодня в нашей вот такой вот достаточно анархичной вот ситуации, то есть э, когда каждый тянет свою сторону, то и этот момент может привести к тому, что кому-то не понравится депутат, какой-то там, не знаю, личные интересы, бизнесовые интересы, и что там говорить, всегда можно найти Естественно. Избиратели, Естественно. которые за определенную денежную сумму, да, как, нажмут, как у нас идут нажмут. голосуют, так и пойдут да, отзывать да, свои да, голоса. Да. Кажется. И вы знаете, это вполне реальная вещь. Но я вам хочу сказать такой, а где мы готовых возьмем избирателей, которые, в общем-то, не будут продаваться? Мы их опять точно так же, как депутата мы должны воспитывать, так и избирателя мы должны воспитывать, понимаете? То есть должна быть создана такая система, которая вот эти риски должна минимизировать. Более того, должна быть проверка человека. То есть когда он голос, я не думаю, что пройдут, может быть, специально организованная служба, в том числе, я думаю, в интересах депутата, которого выберут, проверять, действительно ли этот человек и почему он взял, отозвал свой голос. Я думаю, что можно сделать буферную какую-то. То есть вот он первый раз ставит свой вопрос, что я могу отозвать голос и дать возможность депутату лично узнать, либо его, в общем-то, службе которая должна здесь находиться, лично узнать, почему человек так, каким образом. То есть повторно встретиться с этими избирателями. Механизмы можно продумать для того, чтобы это минимизировать эти вещи, но на, они должны, должны начать что-то делать, иначе мы ничего не изменим. Мы все время будем так голосовать за пакеты и горочки. Спасибо вам за то, что у нас сегодня вы были с нами и поговорили на такую интересную, я желаю еще на да. сегодня тему. А наши председатели напоминаю, что у нас сегодня в студии был Дмитрий Геннадьевич Касацкий. Всего доброго. До свидания.